Крупноформатные керамические блоки – достаточно новый материал на строительном рынке. В сюжете рассказ об особенностях этого материала. Одним из самых распространенных материалов для строительства домов всегда был кирпич. И современной реинкарнацией обычного кирпича на сегодняшний день являются керамические блоки. Имеют три основных размерных группы – это 380 мм, 440 и 510. Из них 440-й 510 абсолютно не нуждаются в дополнительном утеплении. А 380 дополнительно утепляется минватой. Ну То есть обычная фасадная система поверх еще идет. Керамический блок. Его самое основное преимущество это скорость вкладки. Сроки уменьшаются в среднем на 30%. Второй особенностью является его. А так называемый внешний контур. Блок имеет соединение паз-гребень, за счет чего при э, укладке не нуждается в э, дополнительном расходе раствора на боковые швы. Раствор кладется только между рядами, и боковые швы остаются пустыми. За счет этого наблюдается серьезная экономия э, раствора при кладочных работах. И особенностью является его структура. Керамические блоки являются полностью экологическим материалом, э, так как состоят из э, глины. То есть э, природа и натуральный материал. В процессе изготовления структуры добавляются опилки, которые при э, обжиге подлежат полному сгоранию и образуют так называемые поры, э, заполненные воздухом. Керамический блок с двух граней имеет э, соединение по сгребень, с э, торцов можно сейчас увидеть э, его и структуру. При более крупном рассмотрении будут заметны как раз эти поры, которые образуются при обжиге и сгорании опилок. Какие характеристики этому добавляют? Хорошие теплотехнические показатели. За счет а, большого количества воздуха, который находится внутри а, блока, достигается заметная звуко- и теплоизоляция в процессе эксплуатации, так как воздух, а, знаем, является лучшим а, тепло- и звукоизолятором. Немного подробнее о доборном элементе крупноформатного керамического блока. Вот здесь как раз представлен доборный вариант керамического блока. Что это означает? Специальные пазы, которые при несложном техническом воздействии делят блок пополам, и, соответственно, в процессе кладки его можно использовать на локальных участках, где необходимо сделать доборные элементы. Центральные отверстия, они как раз несут технологическую нагрузку. Они придуманы здесь для того, чтобы ровно по ним блок раскалывался, так как он доборный. Да? И после раскалывания выглядит блок именно вот так. Можем посмотреть само соединение под гребень Как он потом укладывается да? Ну и после раскалывания он образует именно такую половинчатую доборную структуру Что позволяет выдержать шахматный порядок при э, кладочных работах Так выглядит 38-й блок Видим, что он отличается от доборного Наличием двух достаточно крупных э, отверстий Которые в основном используются для удобства монтажа Для удобства демонстрации мы блоки положили сейчас на его боковую как раз э, грань соединения под гребень э, На самом деле, да, в, при кладке э, как раз вот эта фронтальная часть, она является верхней и нижней гранью То есть блок укладывается на ячеистую структуру Боковые вот эти грани по сгребе они как раз получаются сбоку Они идут между двумя блоками и э, размер, как раз указывается, вот расстояние 38 э, сантиметров. Это у нас получается толщина стены при кладочных работах. Вторым популярным названием данного блока является э, название теплая керамика. В широком массовом сознании два названия этого материала закрепилось очень прочно. Это керамические блоки. И теплая керамика. В принципе, для кладки теплой керамики можно использовать обычный раствор, но тогда теряются все теплотехнические характеристики данного материала. Поэтому специально для него был создан теплый раствор, в состав которого входит перлит. Как бывает со всеми с новыми современными материалами, относительно керамических блоков тоже есть... Ряд опасений. Бытует мнение, что материал является непрочным и хрупким. По прочности к этому материалу вопросу быть вообще не может, так как это ну, по прочности один из лидеров среди материалов для домостроения. По вопросу хрупкости данных блоков ограничения действуют только на сверление с применением ударных механизмов. Сверлить можно только на вращении, тогда проблем с этим блоком возникать э, не будет. Что касается э, навесных э, конструкций в, в процессе э, уже эксплуатации помещений, то для тяжелых применяются химические анкера. Если необходимо повесить какие-то легкие навесные элементы, то химические анкера применять э, как бы ни к чему. Можно обойтись обычным дюбелем. К тяжелым навесным элементам можно отнести, ну, самое распространенное, это шкафы кухонных гарнитуров. Вот для этих целей применяются химические анкера. Легкие – это картины, полки навесные, настенные. В сравнении с традиционной кладкой в два кирпича, по имеющимся инженерным расчетам, применение теплой керамики позволяет экономить до 25% на отоплении дома.